Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом підписана вже більше ніж півроку. За цей час херсонці мали змогу, хоч би частково ознайомитись із основними принципами договору. Тож ми вирішили запитати у зустрічних перехожих, як з їхньої точки зору, підписання угоди про асоціацію з ЄС вплине на Україну. Поки ми самі у себе не наведемо порядок, і поки ми будемо жити на дотації, толку від цього нікого не буде. Нам много обіцяють. Но вот скажите, пожалуйста, из того, что обещают, что много выполняется, и другое дело. Я прекрасно понимаю, вы мой товарищ, или мы вместе, вы пришли и говорите, Юрий мне нужно 100 гривен. Дай мне 100 гривен. Я тебе эти 100 гривен завтра или после завтра, там или через месяц отдам. Но вы же меня не требуете, и вернее, я с вас не требую, чтобы вы дали мне какие-то проценты за это дело. А все те кредиты, которые мы берем и будем брать, не мы а наши дети и внуки будут за это дело расплачиваться. Пример Греции, ну как-то не очень вдохновляет. Пример Прибалтики, ну как-то тоже так не очень. Может быть, если бы мы до этого добивались пораньше, лет 10, это было бы, конечно, мы пошли по польскому сценарию, это было бы очень хорошо. Почему? У нас, бы не, у нас не было таких дыр финансовых. А сейчас война, конечно, вытянула очень много средств. Ну так, я скептически к этому отношусь это один шаг вперед, если так, с точки развития общества и человека. А шаг в, Россию, в сторону России – это два шага назад. Поэтому мы движемся в правильном направлении, и нас ждет нормальное человеческое будущее. Ассоциация – это одно. Украина, я надеюсь, все-таки будет европейской державой. І ми будемо далі боротися за независимость нашу. Ми всю жизнь історію України хто вивчав, всю жизнь боремося за независимость і ніяк не доборемося. Але я вірю, що у нас це все вперед, і все буде найкраще. Очікувано погляди херсонців розділились. Деякі з них бачать більше мінусів у співпраці з ЄС, інші сповнені оптимізму.